Давай, вот так, вот так, давай. Лапку поднимай. Поднимай лапку. Сдаюсь. Я сдаюсь. Смотри, какие кудряшки. Ой, ты мой хороший. Кувырок. Давай. Давай. Вот это мокрое, тебе сейчас во все стороны тебе неудобно. Да, неудобно. Любимая. Давай шейку. Ой, ты моя шейка, любим. Моя шейка сладкая. Да, усики, усики, усики. Усики, усики, усики. Мои щучки. Ты, может, сюда придешь? Мне бы, чтобы ты перевернулся, было бы здорово. Ты не хочешь? Что ты там все выгрызаешь? Что ты там все выгрызаешь? Пошли сюда. Идем? Иди, иди сюда. Вот сюда. Можно? Ложись. Вот на этот бачок ложись. Ложись, ложись. Я тебя буду с этой стороны причесывать. Ложись. Видишь? Вот так. Молодец. Вот, молодец. И серая шейка, а ты белая шейка. Блядь, мокрый. Что, ты уже полежал тут? Давай свои ноги. Курячие. Не кидай себе ты мне хвостом, как пуху зарядил. Идите к Машуле. Иди, Машуля тебя причешет. Я тебя люблю, но Маша причешет. Ложись. Ложись, ложись, ложись. Кудряшка сил. Давай свой хвост. Кудряшка сил. Лапочка. Давай шейку. Давай. Давай шейку давай. Давай шейку хочешь. Птица. Козявка. Давай шейку. Давай. Нет, лапочки там. Лапочки чешутся, а щечки не чешутся у тебя щечки. Вот какие щечки сладкие. Хорошие. Ой. Ой, ты мордочку подними. Ой. Ой. Давайте, как сладко. Зеленый котик. Красивый такой. Ой, Ниси красавчик. Самый лучший мальчик. Красивый. Пушистый. Такой чистый. Мурлычет что-то себе там под нос.
Васюш, давай еще кувырок. Васюш, давай кувырок. Давай еще в другую сторону почешем. Давай. Давай, кувырок. Давай кувырок. Ну давай. Ну давай. Ну давай кувырок. Хочет кувырок, будет туда пузыриться. Дай ножку сюда сверху. Вот так. Кореметик. Давай. Вот так. Вот так. Давай. Лапку поднимай. Поднимай лапку. Сдаюсь. Я сдаюсь. Смотри, какие кудряшки. Ой, ты мой хороший. Кувырок. Давай, кувырок. Ой, какая прелесть. Вот какая прелесть. Вот какая прелесть. Лежи, маленький, лежи. Вот. Ой, ваша милость. Ай, ваша милость. Ты мой зайка. Эти усики причешь. И бородку, шейку причешь. Ты моя прелесть. Будет мышка чистый. Будет шелковистый. Девушка, ты моя сладкая. Ой, ты сладкая моя. Плюшенцы. Ну все, хвостик расчесали. Всего маечку расчесали. Он теперь вон какой красивый. Воображает, лежит. Воображает мальчик. Ой, какой сладкий. Котик. Прелесть. Это наша прелесть. Вот, маечку нашу прелесть. Маечку нашу прелесть. Дальше он сам. Ой, какой красивый мальчик. Ой, какой сладкий зайчик. Ой, какой котик. Какой красивый котик. Сладкий котик. Сладкий, сладкий. Лапочка мне так нравится. Да ты красавчик, да ты хороший какой. Фу, шерсть. Шерсть пушистая, со всех сторон летит. Шерсть пушистая, шелковистая. Завтра будет просто шок. Ты что там, плед решил еще умыть? Думаешь, надо, да? Я тебя буду расчесывать, а ты плед, да? Это не твоя лапка, это плед, малыш. Красивый мальчик, красивый. Отдыхай. Отдыхай, мое солнышко, отдыхай. Мурчик.
Сам себе убаюкивает. Мяу. Ты самый сладкий. Зайка. Все, отдыхай. Ложись, отдыхай. Ложись, малыш. Отдыхай, мой хороший.